это смешная такая картина. Я стою в коридоре в трусах и майке, ну, как все в 3 года. У меня в руке кусок сливочного масла. Новости, это вот оно вот здесь. У меня такой шок был, думаю, все, я перестаю думать за людей. Ты никогда не знаешь, что ты принесешь на кончике микрофона. Романюк Яна Викторовна родилась 30 июля 1981 года в Владивостоке. Окончила среднюю школу номер 33, следом факультет журналистики Дальневосточного государственного университета и юридический факультет школы милиции, филиала Дальневосточного юридического института МВД в Владивостоке. Дипломные работы посвятила темам специального репортажа и участию СМИ в расследовании преступлений. В журналистике с университетской скамьи. С 2003 года корреспондент, ведущая, а затем редактор новостных программ общественного телевидения Приморья. В настоящее время главный редактор канала. Параллельно преподает практику телевидения студентам-журналистам Дальневосточного федерального университета. Имеет дипломы профессиональных конкурсов, в том числе за документальное кино и награды от различных ведомств. Замужем, в семье 2 детей. Здравствуйте, Яна. Здравствуйте. Вот с вами разговаривать легко и трудно, честно. Ну, потому что легко, с одной стороны, коллега-профессионал, а с другой стороны трудно, потому что вы взяли сотни интервью в своей жизни. Да, Или и все были не очень, как мне кажется. Ну, это правильно. Мы же анализируем. Когда начнем сами себе нравиться, надо уходить из профессии. И еще, Ян, мы с вами в жизни на «вы», и поэтому будем в кадре на «вы». Ну, чтобы было максимально честно. Чтобы зрители не подумали, что мы тут наигрываем. Вопрос первый такой. А сколько лет вы на телевидении? Я все время забываю, но мне коллеги любезно напоминают. Вот посчитали мы на днях. К 20. 20. Угу. Что-то 19, вот так. А из них в кадре? А почти сразу, потому что сразу пришла в новости, от нас требовали появления в кадре, стендап так называемый, поэтому да. И достаточно быстро уже в новости попала, там, через год, через 2. Начинали корреспондентом новостей. И продолжала. И основная масса. Большая часть работы – это корреспондент это новостей? Вот здесь, новости, это вот оно вот здесь. А что в новостях есть такое, что они вот здесь? А в новостях умеют формулировать смыслы из размазанной какой-то непонятной картины, суть взять и сформулировать в 2 предложениях. Это так классно. Это позволяет человеку потом в жизни читать между строк, в том числе. Ну, то есть тебе одно, ну, тебе говорят одно, а ты читаешь, ты видишь другое. читаешь такой классный другое. навык. А вы себя рано помните в детстве? В 3 года помню. Что помните? Это смешная такая картина. Я стою в коридоре в трусах и майке, ну, как все в 3 года. У меня в руке кусок сливочного масла. Я выпрашивала все время сливочное масло и ходила как с мороженым с ним, пока оно вот так вот не растает по руке. А вообще детство – это счастье? У меня абсолютно. Я его часто вспоминаю. А из чего счастье вашего детства соткано? Из самостоятельности. Мне многое позволялось. Свои детские годы я проводила каждое лето, но мы же лето в основном вспоминаем, да, это же такая маленькая жизнь, маленькая как известно. жизнь, да. Да, и это был остров Попова, мама моя была научным сотрудником, и нас туда, научных детей, привозили на лето. Мы там сами себе были предоставлены. Остров был достаточно безопасное место, никто ничего не боялся, все умели плавать. Родители за нами так смотрели, ну, так, в пригляд. Полглаза, да. И мы познавали этот мир как могли. А вообще девочка Яна какая была в детстве? Послушная, с характером? С характером. С характером? А в чем проявлялся характер? Своенравная была. Не ко всем взрослым я могла относиться с уважением, потому что я видела, что они как-то чего-то от меня хотят, как-то заставляют что-то сделать, а сами этого не делают. Какие-то такие вещи замечала. С детства? Справедливости все время хотелось. Если ее не было в отношении взрослого человека ко мне, я вставала в позу. Это редкая редкость. Обычно дети принимают взрослого как нечто другую величину, и нет. Вы нет, да? А детство это что? Это книжки, это улица, это… Книжки и улица. Вот книжки и улица, и иногда еда. Вот такие иногда еда? Причем еда какая? Молоко из банки, хлеба тебя отправили 2 купить, ты купил 2, 1 съел, пока шел. Тархун был, помню, никогда не забуду тот, в стеклянных бутылочках вот этот. И леденцы на палках. И подручные материалы, это морковка из грядки, вот эта об коленку. Живот не болел? Да хоть бы раз. Хоть бы раз. Ваша мама кем работала? Она была научным сотрудником в Институте биологии моря. А отец? Отец из науки. Тоже из науки? Да, тоже, но он работал в ТИНРО, это другое. По-русски. Это что ТИНРО? Не все поймут. Тихоокеанский, сейчас будем по ходу соображать, Тихоокеанский институт НРО.
Что-то, в общем, про Что-то с рыбой и с морем. изучение рыбного хозяйства. Ну что в Владивостоке еще может быть? В каком году заканчиваете школу? 98-й. И куда? Ну, я на журфак пошла. А почему? Но я хотела быть или следователем, детективом. Ну, это каша же в голове у выпускников. Рано еще, вот я сейчас думаю, рано детям в этом возрасте давать возможность выбора. Еще бы годик, может быть, да? Ну, у меня такое ощущение. Я хотела или следователем быть, детективом, там, вот кем-то таким, или журналистом. Начиталась книг. Журфак ДВГУ. Ага. Хорошее образование, фундаментальное. А что оно вам дало? Вот есть мнение, что журналисту не обязательно иметь профессиональное образование. Да, у нас бытовало такое мнение, когда мы учились. Это было правдой, потому что диплом этот журналистики, он никак не помогал тебе устроиться на работу и не мешал. В общем, он что есть, что нет. Вот такое было к нему отношение. Туда просто, может, чуть проще было поступить, чем, например, на филологию, на какие-то такие еще более фундаментальные вещи. А сейчас вот он пригодился, представляете? А чем он пригодился? Ну, что вот он вам я дал? теперь могу быть редактором. Нашему каналу совсем скоро исполняется 25 лет. Это много, как вы думаете, или это мало? Ну, мы видели, как каналы закрываются. Так что, наверное, с этой точки зрения это много. А с другой стороны, мы знаем на примере федеральных каналов, как это может быть. Так что, наверное, с этой точки зрения это мало. А если учесть, что у нас много людей, которые почти весь путь проделали вместе с УТВ, они никогда в жизни не признаются, что это полжизни прошло. Это себе трудно признаться в этом, что 20 лет я там работаю. Немецким овчаркам наступают на пятки, вернее на лапы. В Москву на важную государственную службу направилась бордер-колли. Именно эта порода, как считают специалисты, составит конкуренцию любой самой умной и подвижной собаке. А провинциальное телевидение в самом хорошем смысле этого слова, чем отличается от федеральных каналов? Провинционально, оно о людях очень подробно. Человека больше? Да, человека больше. И сам человек, ему отдано больше эфирного времени, о нем дольше рассказывают, и больше таких каких-то простых, неярких подробностей, которые центральному каналу будут неинтересны, а нам интересны. Мы, в принципе, можем взять на себя миссию вообще про каждого человека. Вот, такую задачу поставить, рассказать про каждого человека в Приморском крае. А мне кажется, что человек уходит из нашей профессии, если так в глобальней смотреть. Письмо уже не зовет дорогу. Есть такое как ощущение. Раньше. Ну, мы сейчас находимся в каком-то тык-дык-тык-дык-тык такой. Темп, Да, темп. да. Бегом, Там бегом. все меньше места для вот таких интервью, как у нас сейчас с вами. Подумать только 25 минут, да? Это кто позволит себе да, такое? Это ж сколько можно маленьких программ поставить в эфир, да? На место 5 минимум. 1:20, да. Ну, тут, надо сказать, мы тоже идем на поводу у зрителя. Так что это не совсем наша вина, это мы все такие. А что, вот это клиповое мышление, по-моему, это выдумка. Люди так же живут эту жизнь. Они так же любят, так же предают, все делают так же. Нет, есть еще большая аудитория, которая еще ничего этого не сделала. Это вот подростки, молодежь. Они только начинают, они еще не знают, как они будут любить, так же или не так же. Ну, всегда были подростки. И была Валентина Михайловна Леонтьева от всей души, и всей страной Да сидели мы же не и знаем, плакали. как она себя чувствовала на том телевизоре. Может, она тоже, ей казалось, что ее все время подгоняют и дают мало времени. 100% так ей Наверняка. казалось. Я даже не сомневаюсь в Наверняка. этом. Но аудитория смотрела и воспитывались. Нет, я сторонник того, что телевидение ничего само не выдумывает. Мы делаем так, как люди хотят. Я в это верю. Вы Потому это что если в верите? это не верить, то это вообще какая-то бессмыслица. Ну, зачем Чехова до народа? Народ же надо к Чехову. Тут про содержание больше. Сильно умным будешь, с одной стороны подтягиваешь, да, к себе публику, а с другой потерял сразу 2/3 и все. Ушел в узкий какой-то подпольный кружок интеллектуалов. Ян, сколько лет в прямом эфире? Так, ну если я 19 в целом на телевизоре, ну лет 17, наверное. Года через 2 я вроде пошла в новости. Вот я признаюсь, у меня не было ни одного прямого эфира в жизни. Но я догадываюсь, как это интересно. Вам бы понравилось это ощущение, есть такое какое-то неуловимое. А для меня оно как будто звон немножко в воздухе. Хотя, наверное, эфир не может никак звучать чисто технически. Это, наверное, собственное ощущение какое-то. Зритель может и не понять звенящего часто. такого, как будто легкий такой, знаете, как напряжение от электричества. Вот у меня такое ощущение от прямого эфира. И я в прямом эфире гораздо лучше себя ощущаю и работаю лучше. Говорю Это я всем, уже скажу. минута до заставки. Если что, я тебя чуть-чуть перебью, да. Здравствуйте, это программа «В центре внимания». Меня зовут Яна Романюк.
Говорит, все хорошо. Это прямой эфир, да? Да. Может, даже кто-нибудь позвонит. Ты Волнение собралась? какое? Нет, вообще никакого волнения. Ты просто себе даешь установку, просто будь собой. Это программа «В центре внимания». Здравствуйте, меня зовут Яна Романюк, и в гостях у меня сегодня... Вот если бы ты такой, как ты есть, не был интересен на этом телеке, ты бы тут не работал. Я себе все время это говорю. Просто будь собой, не надо кривляться, ничего выдумывать. Все по Станиславскому. А когда ты запись... в предлагаемых обстоятельствах. Да, когда запись, ты имеешь какую-то возможность сделать себя чуть лучше. Немножко где-то налажать, а давайте перезапишем вот это вот все. Яна, телевизионный журналист отличается от газетчика, от радищика? Да, очень. Чем? Я чуть-чуть на радио поработала, немножко, и немножко в газете. Ну, газета такая, наверное, не считается, но представление получила. Ну, такая малотиражка заводская. Ну, газетчик может по телефону получить всю информацию, написать материал. А телевизионщик, у него столько условий, чтобы сделать материал. Он должен уметь работать в кадре, он должен выглядеть, то есть вот это все, да? У него должен быть не раздражающий голос, у него должна быть грамотная речь. Упаси Боже, не туда поставить ударение или сказать какую-то глупость. Не простят. Да. У него должен быть оператор с камерой. У него должны быть люди, которых можно снимать, чье мнение ты можешь записать в микрофон. Это не всегда просто. Люди иногда даже звонят, говорят, приезжайте, у нас тут такое, но интервью мы вам не дадим. Вот. Должен быть монтажер у тележурналиста, чтобы это потом все смонтировать. Да, а потом режиссеры. Там столько народу, я даже не знаю. Оператор важен на телевидении? Важнее журналиста. Важнее, это да. важно. Журналист без оператора материал на телек не сделает, а оператор без журналиста может. Просто снять и запустить как есть. Вы дорожите, цените хорошего оператора? Вот когда... Очень. Это такое божество. Все просят поехать с ним. С ним классно работать. Но он еще должен быть не противный по характеру, это очень важно. А редко так бывает? Ну, конечно. Обычно что-то Бог дает одно. Не, ну у нас есть таких парочку непротивные и ребят, хорошие. с которыми как с людьми хорошо, как с попутчиками в командировке, как с напарниками и как с коллегой, который тебе нормальный материал с ним не подведет. Так мы отправляемся на поиски секретной взлетно-посадочной полосы. Иначе, чем восточная, в документах ее не называли. Любите командировки в поля, что называется? Очень, очень люблю деревенские материалы. Очень люблю деревенских людей. Очень. Я вот на пенсию пойду, когда перестану быть главным редактором. Я надеюсь себе выпросить изготовление документалочек. И я буду ездить по району. Правда? Да. А чем вам интересна одноэтажная жизнь? Эти люди, которые там живут? А они, знаю, какие-то настоящие. У них какие-то невероятные истории совершенно. В городе таких не встретишь. В городе работа, дом, светская жизнь, да, как-то магазин, и так по кругу бежишь. Получается так. Я не знаю, я эти командировки и знакомства с людьми вспоминаю постоянно. Я вот на выходных была на огороде на своем, и я пыталась сделать грядку, как грядка у женщины в селе Извилинка, которую я лет 15 назад снимала. Я даже не помню, как ее зовут. А грядку запомнили? Грядку помню. Помню женщину, мужа ее прекрасного, дом их, вот это все, как они нас встречали, помню. Я помню, грядки были идеальные такие. Они не огорожены были досками, а вот так вот, с помощью тяпки собраны в идеально ровные такие. Ну, у вас получилось что-то подобное? Нет, да? Ян, еще вопрос, ваше мнение интересное. К нашей профессии люди относятся двояко, по моим ощущениям. То мы твари продажные, вторая древнейшая, то миленькие, родненькие, помогите, вы наша последняя надежда. Ну вот не поможешь, будет тварь продажная. Да, второй древнейший. Да. Почему так? Мы виноваты в этом? Ну, мы виноваты, потому что мы такую иллюзию у людей создали, что мы решаем проблемы. Это мы не решаем проблемы, мы не приезжаем на вызов, как скорая, пожарная. Мы рассказываем истории, и люди должны отдавать себе отчет в том, что эти истории служат для их развлечения по большей части. Но вот этот стереотип, что журналист может все, я думаю, это с советских времен. Тогда слово в газете – это сразу на бюро обкома. Ну, кое-что мы можем. За день человек может гораздо больше собрать мусора, нежели разбросать. Так можно очистить все побережья края, считают участники акции. Главное, чтобы объединяла не только идея уборки, но и общие интересы. И тогда на защиту экологии встать намного проще. Мы можем заставить, ну как заставить в кавычках. Мы можем запалить фитиль общественного мнения. Можем вот это все на уши поставить. Это раз. Во-вторых, прокуратура уже, никто не отменял действия прокуратуры по материалам
То есть силовые структуры нас читают, смотрят Конечно, и это наши первые анализируют. зрители, мы их очень любим. Возвращаясь к нашему каналу, 25 лет, вот честно, как редактору, за что не стыдно сегодня? За 25 лет бывало, что и стыдно было. За что не скажу. Но надо себя держать в моральных рамках и в профессиональных, чтобы стыдно не было. А как А редактору вот за что не телевидения стыдно, сегодня? За контекст, за продукт? сегодня вообще сильно не стыдно. Не стыдно? Вообще. Потому что мы сами себя заставили работать сильно. А это трудно, когда ты какое-то время был расслабленный. Мы сейчас можем больше, чем мы могли 2 года назад, например. И у нас улучшился вкус, можно и так сказать. Это же насмотренность, да? Возьмешь на себя труд смотреть, как делают другие каналы, улучшишь вкус. Не возьмешь, останешься на прежнем месте. И мы научились сильно бежать вперед, чтобы оставаться там же, где и стояли, как у Алисы. Вы согласны с тем, что журналисты знают все и не знают ничего? Да, все знаю. И ничего не знаю. Но есть постоянное желание углубиться в какую-то из тем, а времени-то нет. Вот я, например, в своей профессии всю жизнь у людей учусь. И для меня каждый, неважно, бабушка там в Можайском районе, каком-нибудь Пожарском, или академик, я у человека всегда учусь. И мне за это еще платят деньги. Вот это счастье для меня, для вас. Да, я за деньги вообще не очень держусь. Не очень, не главное. Я на телевидение в свое время пришла с работы, где у меня зарплата была в 2 раза больше. И на машине возили. Но я поняла, что скучно мне. Вот это своенравность вот это вот. У меня любимая фраза моей дочери, когда она была маленькая: как хочу, так хочу. Я вот сейчас что-то вспомнила. Это же тоже про меня было в детстве. Как хочу, так хочу. Ну и вот, и решила я, что буду я на телевизоре работать. И работаю. И не ради денег. И вот работаю. Не жалели никогда? Или жалели? Была какая-то у меня попытка уйти. Когда, знаете, какой-то наступает, на одном месте топчешься, нет развития, а в чем не можешь себе сформулировать, сам объяснить. Вот, были попытки уволиться. Но я ушла просто в декрет и вернулась со свежей Отдохнула, головой. подумала, Вообще сделала, да. голова остыла. 2 полезных дела и вернулась на работу. Вы хорошая мама, как вы думаете? Ну, такая, нет. А что значит нет? Ну, времени-то нет, опять же. Ну, Нету времени. Я, в чем-то хорошая. Прям я чувствую, что я молодец. Я позволяю ребенку учиться на 3 и не пилю его за это. Я слежу за тем, чтобы у него были друзья хорошие. Вот за этим я слежу. Такие, которым что-то интересно, которые могут его чем-то заинтересовать. Не бездельники. ваши дети вам доверяют вот что-то свое, свой мир? Вы не только по крови родные, но и по духу? Сын больше доверяет, дочь очень своенравная. Но она в меня, я поэтому не боюсь этого. Понимаете? Я ее вижу насквозь. Точно такая же, как я. Ян, трудный вопрос задам. Ваша мама ушла из жизни. Что вместе с ней ушло? Возможность задать вопросы. В том числе по нашей семье, по общим знакомым. Я вот буквально недавно на острове Попова была и на кладбище, проходя мимо, обнаружила могилу нашей общей знакомой. Я практически, я прям почувствовала, как я открываю рот, чтобы маме это сказать. Мам, ты представляешь? А понимаю, что сказать-то некому, потому что никого из тех людей, кому это было бы интересно и важно, нет. Это пропасть. И с мамой ушло. Но я не все вопросы ей задала и не все ей рассказала. Даже так. Да. Поскольку я же была своенравным ребенком, очень многие вещи она не знала. Мне даже не обязательно, чтобы она мне отвечала, просто чтобы она слушала. Чтобы она слушала. Так было всегда в основном. Она всегда мне давала возможность быть собой, не насаждала ничего. За что вы ей благодарны однажды и навсегда? Любознательность. У нас было принято в семье, если ты не знаешь какое-то слово, идешь, открываешь словарь и смотришь его. Не оставляешь в себе вот это неразведанным. И не стыдно было сказать, а я не знаю это. Не стыдно. А я сейчас, это, кстати, очень важно в нашей профессии. Да. Не Я делать умный вид, а говорить, а я не знаю. Чтобы они заставляли себя задавать дурацкие вопросы. Не бойся быть смешным. А зачем вы преподаете? Это же отдельная история быть педагогом. Ну, я только начала, я не знаю, мне кажется, я не педагог, так просто. У меня Так есть просто? кое-какой навык, и я им поделюсь. Есть корыстный мотив в этом, потому что эти студенты потом приходят к нам на практику,
совершенно ничего не понимая про телевидение, очень много времени отнимают у нас, у мэтров, да. И вот чтобы они приходили более подготовленными и не отвлекали нас от работы, а сразу в бой, чтобы на них можно было сразу навесить запись блицев, там какие-то комментарии, вот это всю текучку. Вот, для этого. Кто ваш супруг? Он и советник ректора в ДВФУ. Гуманитарий? Да. На одном языке разговариваете? Да. В одну сторону смотрите? Да. У него работа с людьми, и он любит русский язык в каком-то таком вот человеческом смысле. Умеет на нем изъясняться, у него прекрасное чувство юмора. Ну, делитесь, с кем еще поделишься вечером за ужином? Обсуждаем. Как день прошел, там, что Обсуждаем. хорошее, что плохое? Я на свое жалуюсь, он на свое. Пожаловались друг другу, и полегче стало. Да, точно. Ян, а любовь есть на свете, честно? Или Да. все это выдумали? Нет, она есть. Есть? Она есть. Такая разная причем. Вот смотрите, мы с вами десятилетиями копаемся, в хорошем смысле этого слова, в создании по имени человек. Что вы для себя открыли? Я сделала величайшее открытие. Я поняла, что ты никогда не знаешь, что человек, какую штуку он выкинет в ближайшее время, на что он вообще способен. И никогда за людей решать не надо. И пытаться думать, как они, бесполезно. Однажды мне поручили, я эту историю всем рассказываю, студентам, но она мне так нравится, поручили мне записать блицы. Блицы – это когда на улицу выходишь и задаешь людям один и тот же вопрос, набираешь много интересных, разнообразных ответов, и это какую-то у зрителей должно породить Картинка картину. складывается. Да. А вопрос был придурацкий, на мой взгляд. Мне редактор говорит: пойди и задай людям вопрос, что вы знаете из устава Владивостока. Ну, как-то так. Что можете вспомнить из устава Владивостока? Говорю, вы нормальные вообще, Даже в своем уме? депутаты Гордумы Вы не что, знают говорят, да люди ничего. в глаза не видели устав Владивостока, и как они сейчас вам должны, вот, короче, бубнило вот это вот, бу-бу-бу, но делать нечего, пошла. И первый же человек, который ему задала этот вопрос, он говорит: подождите, секундочку, он у меня с собой. Я вам клянусь, достает вот так из внутреннего кармана бумажку, там лист или два, какая-то распечатка или ксерокопия. Говорит: ну вот же, и вот начинает мне что-то оттуда зачитывать. Вы представляете? Так не бывает. У меня такой шок был, думаю, все, я перестаю думать за людей. Ты никогда не знаешь, что ты принесешь на кончике микрофона. И хватит это планировать. Просто делай свою работу, задавай вопросы. Ян, что для вас отдых? Книги. Интересная книжка. За интересную книжку я многое отдам. Вот бывает электронную какую-то, возьмешь фрагмент, читаешь, она заканчивается, и ты понимаешь, что вот ты любые деньги сейчас заплатишь, просто чтобы ее продолжить. Это же запойное чтение вот это. А какая книга ближе? Аромат бумажного издания или электронная? Бумажную люблю очень. По-другому воспринимается? Да, даже? это атмосферно. Но неудобно читать перед сном. Поэтому электронные книжки потихонечку вытесняют бумажные. И перед Ты сном ложишься? читаете? Обязательно. Если я не прочитаю ничего, хотя бы две строчки мне надо пробежать, это уже Не чисто усну? привычка. И не усну, и не успокоюсь. Во сколько лет вы первый раз поцеловались? 15. Шапка-невидимка или сапоги-скороходы? Сапоги. Угу. Что бы вы попросили у золотой рыбки? Еще жизнь. Запасы. Еще пожить? Да, чтобы все успеть. Книжек много написано. Я не успеваю. Прочитать. Да. Черта характера, которая вам мешает жить? Да, я говорю то, что думаю. И делаю то, что считаю нужным. Это не всегда хорошо. А черта, которая помогает? Честность с собой. Это другая сторона медали. Помогает. И последний вопрос. А что бы вы сказали вот той девочке Яне, которая в 98-м году пошла поступать на журфак, зная все? Ты все правильно делаешь, я бы не сказала. Да, неожиданно для себя. Яна, ты все делаешь правильно. Спасибо, Ян. Пожалуйста. Вы были искренни. И даже в Да. этом смущении, в эту секунду вы искренни. Неужели все? Неужели 25 Неужели минут? все? Спасибо. Это была Яна Романюк. Мы говорили о самом главном и интересном, о единственной человеческой жизни. Всем добра и здоровья, берегите себя и живите, пожалуйста, долго. До свидания.